Вы поняли, да? Театры не работают, закрыты. И поэтому сейчас для тех актеров, которых в свое время не взяли в театр, благодать, можно сольно выступать на всяких интернет-ресурсах. В общем, она хочет себя показать и попросила, чтобы я почитал чего-нибудь. А она бы, типа, послушала. Ладно. В общем, книжка моя любимая. О. Олег Кургузов. Рассказы маленького мальчика. А рассказ называется «И кошки храпят». И кошки храпят. На папин день рождения собралось много гостей. Тетушки с их мужьями, дядюшки с их женами, мамины и папины сослуживцы. Они пили, ели и громко разговаривали. И вдруг папа сказал: «Внимание! Маленький сюрприз. Загадка природы». Он погасил свет и включил магнитофон. Из магнитофона послышалось сонное сопение и храпение. Папа зажег свет и, таинственно улыбаясь, спросил: «Ну, что это было? Кто храпел?» Гости поглядывали то на папу, то на маму и смущенно пожимали плечами. «Ни за что не догадаетесь!» — торжествующе заявил папа и выбежал из комнаты. Вернулся он, держа на руках кота Лукьяна. «Вот», — сказал папа, — «это кот храпел, а я его на магнитофон записал». Ну, тут все, конечно, начали смеяться, потом захохотали, а я ушел на кухню. Там на подоконнике сидел кот Лукьян, и в глазах у него были слезы. Я забрался на подоконник, сел рядом с ним. «Не расстраивайся», — сказал я. «Ты еще не знаешь, как храпят папа с мамой. Вот мы их запишем на магнитофон и прокрутим, кому надо». Ну, в общем, все на сегодня. Помаши ручкой. Пока.